par force, ni par puissance, mais par ton esprit. Envoie ton esprit. Приветствую вас, дорогие братья и сестры. Я благодарю вас за то, что вы пришли сюда. Я благодарю Тебя, Господь, за то, что Ты пришел сюда. И нет большего счастья, когда знаешь, что Ты есть, и Ты здесь. И я не знаю, как кто, но у меня такое булькатит все внутри. Я ощущаю Его присутствие здесь. Je sens sa présence ici. И мне бы очень хотелось, чтобы никто отсюда не ушел ненаполненным им. Et je voudrais même que personne ne puisse quitter ces lieux sans pour autant être touché par lui. Одна из форм прославления Бога – это свидетельство о их по милости в нашей жизни. L'une des moyens comme on peut servir le Seigneur, c'est quand on témoigne de sa grâce. Я бы хотела вам засвидетельствовать то, что произошло в нашей жизни неделю назад. Je voudrais vous témoigner de ce qui s'est passé dans notre famille, dans nos vies, la semaine passée. Неделю назад, в прошлое воскресенье, мы ездили к родственникам в Тура-Ривьер. La semaine passée, on était allé à Trois-Rivières chez des parents. И одна из родственниц, она достаточно больна, с такими трубками, у нее что-то с легкими. Et l'un des parents était malade, donc elle a même des tuyaux un peu partout. C'est mis. Я общаюсь с этой женщиной, ну как мы знаем друг друга уже несколько лет. Et je connais cette femme, ça fait déjà beaucoup de temps. Мы никогда о Боге не говорили с ней. Но в этот раз она почему-то начала говорить сама. Et cette fois-ci, elle a commencé à parler elle-même. И удивительно, она сказала: я верю в чудо, что Бог может совершить чудо для меня. Et elle a dit, je crois au miracle, que Dieu va faire un miracle pour moi. Я говорю: вы хотите, мы помолимся за вас? Et j'ai dit, est-ce que vous voulez, on va prier pour vous. Она говорит: да, я хочу. Et j'ai dit, oui, je veux. И когда Марта вернулся в дом, мы попросили: давай мы помолимся за нее. Et quand Martin est revenu, j'ai demandé, ok, on va prier pour vous. Ну, мы не торопились, знаете, как вот человек, он проявил желание, ну, может, он передумает, чтобы как-то на него не давить. Mais on n'était pas pressé comme la personne avait voulu qu'on puisse prier pour elle. On ne voulait pas comme presser, mettre une pression pour cette personne. Мы продолжали общаться. On a continué à parler ensemble. Но она заняла такое положение настойчивое. Она стала возле стола в ожидании, ну, когда же вы начнете? Et cette personne, elle voulait tellement qu'elle s'est mise à côté de la table, debout, et dit, mais quand est-ce qu'on va commencer à prier? В результате она, скажем так, допросилась. Et en fin de compte, elle a vraiment voulu. Мы помолились за нее. On a prié pour cette personne. Бог был там. Dieu était là. Это было видно, потому что то, что она сказала в конце, она сказала: мне больше ничего не надо. Et c'était vraiment réel, parce que qu'est-ce qu'elle dit à la fin? Elle dit que vraiment, je n'ai plus besoin de rien. Мы были настолько удивлены тем, что она проявила желание, на том, что ее сердце было открыто к Богу. On était tellement étonnés que cette femme, c'est elle-même qui a voulu et que son cœur était ouvert pour Dieu. Я думаю, мы больше получили, чем она. Je pense que c'est nous qui étions plus bénis que elle. И мы возвращались домой в машине по темной дороге. Et quand on revenait maintenant à la maison après avoir effectué ce ministère, quand on repartait à la maison, трасса была темная. Et la trace, la voie était sombre la nuit. Две линии, очень много машин и света вообще нет. Et il n'y avait pas de lumière, donc c'était pas bien éclairé. И олень выскочил прямо на нас. Chevreuil. Oui. Il y a un chevreuil qui a surgi brusquement. Он залетел на машину, и машина разбилась. Et il a carrément frappé la voiture, il a frappé notre voiture. Et ça a brisé notre voiture. Нам пришлось остановиться, ехали мы со скоростью около 120 км в час. Et on était obligé de s'arrêter parce que nous, on roulait à une vitesse de 120 km à l'heure. И как бы странно, но утром перед выездом c'est quand même intéressant parce que le matin, avant même de sortir de chez nous, моя дочь говорит: мама, у меня болит голова, я, наверное, останусь дома. И мы говорим: хорошо, оставайся. Notre fille nous a dit, écoutez, maman, j'ai mal à la tête, je pense que je vais rester à la maison. On a dit, ok, reste à la maison.
Когда все это произошло, мы даже не успели подумать. Et quand tout ça s'est passé, l'accident, on n'a même pas eu le temps de réaliser. Мы были настолько под впечатлением того, что вообще происходило у папы в доме. On était tellement Rempli, on était rempli. Ok. On était tellement rempli d'émotions par rapport à ce qui s'est passé chez le mari de le papa de mon mari, chez eux dans sa maison. Что даже то, что произошло, это казалось таким, ну ладно, и дальше живем. Si bien que même l'accident, même ce qui s'est passé, on l'a dit, écoutez, c'est pas grave, c'est pas la fin du monde. Это не взяло нашего внимания большого. Ça n'a pas vraiment pris notre attention. И первое, что мне в голову пришло, Et la première idée qui m'est venue à la tête, у нас будет достаточно мяса до следующего года. je me suis dit, ben, on aura assez de viande, hein, vraiment, avec cette chevreuil, on a assez de viande. Ну, я думала, как настоящая украинка. Et j'ai pensé comme une vraie Ukrainienne, là, on aura assez de viande. Ой, муж сказал, Оля, мы в Канаде, забирать с собой нельзя. Et le mari a dit, non, Olga, nous sommes au Canada, là, ça arrive comme ça, on ne prend pas avec soi cette viande, on laisse. Да, я благодарю Бога за то, что Он спас, Он не спас, Он сохранил нам жизнь. Je remercie le Seigneur parce qu'il ne nous a pas protégés, mais il a conservé nos vies. Да, потому что спас Он нас давно. Parce que je suis sauvé depuis longtemps. Я благодарю Его за то, что Он знает времена и сроки. Je le remercie parce qu'il connaît les temps et les circonstances. И когда я уже думала о том, что произошло, я сказала, муж, а почему ты не затормозил? Почему ты не повернул ни вправо, ни влево? Et quand je pensais à ce qui s'est passé, j'ai demandé à mon mari, mais écoute, pourquoi tu n'as pas freiné? Pourquoi tu n'as pas changé de direction à gauche ou à droite? Вы будете удивлены, что он сказал. Mais vous serez étonné de ce qu'il m'a répondu. Он сказал, потому что такая ситуация уже случалась со мной, когда мне было 20 лет. Il a dit, une situation pareille m'était déjà arrivée quand j'avais 20 ans. И я свернул. Et j'avais changé brusquement de direction. И это дало то, что моя машина стала кружиться. Et ça fait que ma voiture vraiment a commencé à faire des volte-face. Он чудом вылез из машины. Et vraiment, c'est un miracle que je suis sorti de la voiture. И все, кто видел машину потом, Et tous ceux qui avaient par la suite vu cette voiture, говорили, это чудо, потому что она была просто в лепешку. ils disaient ça c'est un miracle parce que toute la voiture était presque comme écrasée. И я в этот момент, я принял решение. Et à partir de là, j'ai pris la décision. Если еще раз подобное случится, я не буду больше тормозить. Si une chose pareille se répète, je ne vais pas freiner. Если это будет животное, я буду ехать дальше. Si c'est un animal, je vais continuer tout droit. И я вам хочу сказать, что именно этот эксперимент его жизни, который был 25 лет назад. Et je vais vous témoigner que c'est vraiment cette expérience qui avait eu lieu 20 ans auparavant dans sa vie. И это был неприятный эксперимент. C'était une mauvaise expérience. Он потерял машину. Il avait perdu sa voiture. Он был напуган. Il était effrayé. Но он спас жизнь мне в этой ситуации. Mais l'expérience qu'il avait eu auparavant nous a sauvé la vie cette fois-ci. Поэтому я хочу вам сказать, что то, что я поняла, что если что-то случается с нами, Ce que j'ai compris de tout ça, c'est que si quelque chose se passe avec nous, мы не можем объяснить, и мы считаем это ни к чему вообще, это ничему меня не учит, ни к чему меня не ведет. on peut pas, parfois on peut se dire, écoute, ça m'enseigne rien, ça m'amène nulle part. 100% Бог использует эту ситуацию, Je vous garantis à 100% que Dieu va utiliser cette situation чтобы вы могли послужить кому-то другому. afin que plus tard vous puissiez servir à quelqu'un d'autre, Или даже спасти жизнь кому-то. même sauver la vie de quelqu'un. Я вас приглашаю славить нашего Бога, Je vous invite qu'on puisse ensemble louer le Seigneur потому что Он здесь. parce qu'il est ici. И лучше присутствие Его, мне кажется, нет ничего другого. Et mieux que sa présence, il n'y a rien. Аминь. Bienvenue. Amen. Merci beaucoup d'être ici. Slava Bogu, što vi здесь. Merci beaucoup à la maison. Slava Bogu za to še naš dom. Je vous vois pas, mais je sais que vous êtes là. I tie, kateri online, ja vas ne vižu, no ja znam što vi здесь.
Je suis content que vous soyez nombreux parce que Dieu m'a dit que c'était important aujourd'hui ce que je vais vous dire. Я рад, что вас много, потому что Бог сказал мне, что я буду говорить сегодня, очень важно. La date arrivait à grands pas et je me suis dit, Martin, est-ce que tu vas être prêt? Tu n'as pas encore d'idée. И знаете, настолько быстро дни проходят, и я подумал, о, время-то быстро, и буду ли я готов вообще? J'aime beaucoup ma femme, elle est très sage. Я очень люблю свою жену, она очень мудрая. Ah, Martin, ne sois pas nerveux. Она сказала, Мартин, успокойся. Dieu a quelque chose à dire. У Бога есть что сказать. Il va te le dire quand ça va être le temps, c'est tout. Он тебе скажет, о чем проповедовать, когда будет правильное время. Et c'est effectivement ce qui est arrivé. И именно точно то, что произошло. Aujourd'hui, ça va être simple, c'est quelque chose de base, c'est quelque chose que vous savez tous. Сегодня это будет очень просто, это что-то просто такое, это основа, то, что все, наверное, мы все знаем. Mais souvent, avant de continuer ou d'aller plus loin, il faut se souvenir des bases. C'est toujours avec une bonne base solide qu'on peut continuer. Знаете, всегда очень важно вспомнить именно основание, потому что когда основание есть, тогда мы можем дальше строить. Aujourd'hui, le titre de mon enseignement, c'est « Vos finances personnelles ». Сегодня я буду говорить о ваших личных финансах. Вы можете присаживаться. Nous allons prier Мы будем молиться. maintenant. Merci beaucoup. Будем молиться. Merci Seigneur Dieu pour toutes choses. Спасибо, Господь, за все, что ты имеешь. Merci pour ta présence ici. Tu es vraiment là, Seigneur, on peut te sentir. Спасибо за твое присутствие здесь. Ты здесь, и это мы можем ощущать. Merci Seigneur pour ta présence dans nous. Спасибо, Господь, за твое присутствие. Aide-nous, Seigneur, à comprendre ce que tu veux nous dire aujourd'hui. Помоги нам, Господь, понимать то, что ты хочешь нам открыть сегодня. J'ai vu, Seigneur, après avoir entendu ce que tu as à dire, que c'est vraiment important. Я увидел, Господь, после того, как я понял то, что ты хотел нам сказать, я понял, что это очень важно. Et ne permet à personne ici de quitter sans avoir compris quelque chose venant de toi. И не позволь никому уйти, ничего так и не понял для себя. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Во имя Иисуса Христа из Назарета. Merci beaucoup. Аминь. Слава Богу. Nous allons commencer avec le début. Мы начнем. Vos finances personnelles. Наши или же ваши личные финансы. Bon, il y a beaucoup de choses dans les finances personnelles et comme vous le savez, la Bible parle beaucoup d'argent et de finances. Знаете, есть много всего о финансах, и как вы знаете, что Библия много говорит о финансах. Il y a le budget familial, les épargnes. Есть семейный бюджет, есть épargne, L'hypothèque, есть ипотека. les achats que vous faites à tempérament, c'est-à-dire sur plusieurs années, comme une voiture par exemple. Есть вещи, которые мы покупаем, как сказать, поэтапно, допустим, как машина, потихоньку. Il y a aussi la planification de la retraite, les REER. Есть еще, есть также, когда мы планируем свою пенсию, REER. Et pour faire tout ceci, ça prend des fonds, ça prend des investissements. И для того, чтобы, знаете, все это успевать, нужны деньги, нужны инвестиции. Je ne suis pas comptable, mais aujourd'hui, je vais vous parler des investissements. Я не бухгалтер, но сегодня я вам буду говорить об инвестициях. Bon, premièrement, si vous avez le goût d'investir, vous allez voir un banquier. Но прежде всего, если вы хотите инвестировать, вы идете к банкиру. Ça prend un bon conseiller pour avoir de bons conseils. Всегда нужен хороший советник, чтобы получить хорошие советы. Il y a beaucoup de choses, beaucoup de produits qui existent. Знаете, есть много, большой выбор. Mais la plupart des banquiers vont tous faire la même chose. Но большинство банкиров, они делают одно и то же. Ils veulent savoir qui vous êtes. Они сначала захотят узнать, кто вы. Alors, ils vont premièrement regarder votre valeur personnelle, vos actifs et vos passifs. Они прежде всего посмотрят вообще, что вы стоите, какие ваши активы, какие ваши пассивы. Avant de bien investir, il faut savoir ce que vous valez. Прежде чем хорошо инвестировать, нужно сначала знать, что вы стоите. Vous avez déjà entendu parler de ces mots. L'actif, c'est tout ce que vous possédez, et le passif, ce sont tous vos dettes. Знаете, вы, наверное, уже вам знакомы эти слова. Активы – это то, что у вас есть в наличии, а пассивы – это, так скажем, ваши долги.
On va commencer avec le passif. Мы начнем с пассивами. Je ne vous connais pas personnellement, je ne connais pas tout ce qu'il y a dans vos comptes en banque. Я вас лично не знаю, и тем более, сколько у вас на счетах, я не знаю. Mais je connais déjà votre passif parce qu'il est exactement le même que le mien. Но я знаю ваш пассив, потому что он точно так же, как и мой. Vous n'avez plus aucune dette. У вас больше нет долгов. Vous n'avez plus aucun péché. У вас нету больше грехов. Le remboursement est fait. Потому что возврат или же за грех уже заплачен. Vous êtes à zéro. Le sang de Jésus-Christ a payé toutes vos dettes. Вы на нуле. Потому что кровь Христа оплатила все ваши пассивы, ваши долги. Wow. Amen. Аминь. Écoutez, je suis sûr que ce n'est pas tout le monde qui arrive devant le banquier pour avoir des investissements qui arrivent avec un passif à zéro. Я уверен, что не каждый, кто подходит к банкиру, чтобы попросить денег, приходит с тем, что у него нет долгов. Mon père avait l'habitude de me dire quelque chose, mais je suis sûr que ce n'est pas le seul. Je suis sûr que vous avez déjà entendu ça aussi. Мой папа говорил мне одну вещь. Я уверен, что вы тоже это уже слышали где-то. Mon petit gars, Мой мальчик, si tu n'as pas de dette dans la vie, tu es riche. если у тебя нет долгов в жизни, значит ты богат. Vous vous rendez compte? Вы Maintenant, понимаете? vous commencez dans cette vie et vous n'avez plus aucune dette. Когда вы начинаете в этой жизни, и у вас нет долгов. Plus aucune dette. Больше Вау. никаких долгов. Là, votre banquier commence à aimer ça. Тогда ваш банкир, ему это начинает нравиться. Wow, là, vous commencez à être un client potentiel. Тогда вы потенциальный клиент у него. Wow, mais c'est rien à côté de votre actif. Но это еще ничего в сравнении с тем, что у вас есть в наличии. Maintenant, on va regarder ce que vous avez. Но теперь мы посмотрим, что же у вас есть. Vos actifs, ce sont tous vos acquis, tout ce que vous avez reçu. Ваши активы – это то, что у вас, то, что вам уже приобретено, или то, что вы уже получили. Dieu vous a donné des capacités physiques, intellectuelles. Бог вам дал именно способности, физические способности и также интеллектуальные способности. Il vous a donné un témoignage, il agit dans votre vie. Он вам дал свидетельство, он действует в вашей жизни. Il vous a donné des dons spirituels aussi. Он также вам дал дары духовные. Tout ceci pour le service de l'Église. Все это для дела служения. Wow! On commence à avoir un actif qui commence à grandir. Значит, мы начинаем иметь актив, который возрастает. On va aller voir dans la parole de Dieu les dons. Мы посмотрим в Слове Божьем дары. C'est dans 1 Corinthiens 12:4 où il parle des dons. Это в первое послание к Коринфянам 12:4, где он говорит о дарах. Je ne lirai pas tout, mais je vais commencer au verset 4. 1 Corinthiens 12:4. Я не все прочту, но я начну с 4 стиха. Il y a une diversité de dons, mais le même esprit. Diversité de ministères, mais le même Seigneur. Diversité d'opérations, mais le même Dieu qui opère tout en tous. 1 Коринфянам 12 глава с 4 стиха. По 6 я читаю. Дары различные, но Дух один и тот же. И служения различные, а Господь один и тот же. И действия различные, а Бог один и тот же, производящий все во всех. À certains, il donne une parole de sagesse, à l'autre de la connaissance, à l'autre le don de la foi, le don des guérisons, des miracles, la prophétie, le discernement des esprits, les langues. Il y a beaucoup de choses que le Seigneur a placées en vous et qui est là présentement. Одному дается духом слово мудрости, другому слово знания, тем же духом. Иному вера, тем же духом. Иному дары исцеления, тем же духом. Иному чудотворение, иному пророчество, иному развлечение духов, иному разные языки, иному истолкование. Другими словами, Бог в вас вложил очень многое уже. Ce n'est pas rien, vous avez beaucoup de choses. Это что-то стоит, потому что у вас многое уже есть. Mais vous avez encore plus. Но у вас еще есть больше. Vous avez un trésor à l'intérieur de vous. У вас есть сокровища внутри вас, Rempli d'or, de joyaux, de bijoux.
наполнены золотом, различными драгоценностями. Là, votre banquier commence à être excité. А тогда ваш банкир, он просто перевозбужден. Wow. Wow. Avec un si grand trésor, il peut prendre sa retraite. Знаете, с таким богатством, как у вас, он может уже спокойно уйти себе в отпуск. Un seul client, et c'est fini. Il peut s'asseoir, c'est tranquille. Один клиент, и ему жизнь уже по маслу пойдет. Ce trésor que vous avez à l'intérieur de vous, c'est Et- Jésus-Christ. Это сокровище, которое вы имеете внутри себя, это Иисус Христос. Nous sommes en train d'établir votre valeur présentement. Сейчас мы устанавливаем вашу ценность, вашу стоимость, если так можно говорить. Quelle est cette valeur? Quel est ce trésor? Что за стоимость, что за сокровище? C'est le Seigneur Jésus-Christ. Это Господь Иисус Христос. Si je regarde ici 1 Corinthiens 3,16, Если я посмотрю здесь, 1 послание к Коринфянам, 3 главу, стих 16. 1 Corinthiens 3,16, ne savez-vous pas que vous êtes le temple de Dieu et que l'Esprit de Dieu habite en vous? Si quelqu'un détruit le temple de Dieu, Dieu le détruira car le temple de Dieu est saint. Et c'est ce que vous êtes. Библия говорит здесь, 1 послание к Коринфянам 3, 16-17. Разве не знаете, что вы храм Божий, и Дух Божий живет в вас? Если кто разорит храм Божий, того покарает Бог. Ибо храм Божий свят, и этот храм вы. Wow. Vous rendez-vous compte de qui vous êtes? Представляете себя, кто вы? Vous êtes peut-être des vases de terre et j'en suis un aussi, avec plusieurs craques. Возможно, вы глиняные сосуды, я один из вас. Mais ce qu'il y a à l'intérieur, Но то, что внутри, wow! вау, Ça dépasse tout ce que j'ai jamais vu, tout ce que j'ai jamais connu. это намного больше, чем то, что я видел, и то, что я знаю, то, о чем я знаю. Cet actif, ce trésor que vous avez à l'intérieur de vous, Этот актив, это сокровище, которое внутри вас, il est plus grand que tout ce que vous imaginez. намного больше, чем то, что вы можете себе представить. Il n'y a aucune limite à ce qu'il y a ici. Нету никаких ограничений. C'est le Seigneur Jésus-Christ qui habite en vous. Это Господь Иисус Христос, который в вас живет. On ne parle pas de petits comptes en banque. Là. Мы не говорим о каком-то маленьком счет в банке. Ça commence à être grand. Это начинает быть большим. Est-ce que vous savez ce que vous êtes? Знаете ли вы, кто вы? Vous savez, il y a deux façons d'établir la valeur de quelque chose. Знаете, есть два способа, как устанавливать ценность чего-то или кого-то. Sa valeur monétaire. Именно ценность, именно денежная стоимость. Est-ce qu'on est prêt à sacrifier pour avoir quelque chose? Готовы ли мы что пожертвовать для чего-то другого? Ma femme, vous l'a expliqué tantôt, c'est elle qui est passée avant moi. On a eu un accident de voiture. Моя жена только что она открывала собрание, она рассказала о той аварии, которую мы имели в прошлой неделе. Bon, on va devoir remplacer le camion. Конечно, нужно будет машину, что-то с машиной заменить, что-то делать. Et j'ai commencé à regarder la valeur des voitures. И я начал смотреть стоимость других машин. Wow, il y a des bonnes différences. Вау, разницы существуют между машинами. Est-ce que je suis vraiment prête à payer le prix pour avoir une Maserati? Готов ли я сейчас заплатить, чтобы купить Мазерати? Ah, c'est joli, c'est sûr. О, красиво, конечно. Mais je n'ai pas les moyens pour ça. Но у меня нет возможности для этого. Mais si je veux vendre tout ce que j'ai, Но если я продам все, что имею, si je veux avoir de la difficulté à arriver à tous les mois et avoir de la difficulté à faire l'épicerie, у меня будет очень сложно сводить конца с концами, и даже просто кушать даже ничего не хватит. probablement que je vais être capable d'avoir ma Maserati. Возможно, моя Мазерати будет у меня. Quelle est la valeur de cette voiture pour moi? Какая вот ценность этой машины для меня? Qu'est-ce que je suis prêt à payer pour avoir cette voiture-là? Вот. На что готов ли я пойти ради этой машины? Qu'est-ce que je suis prêt à sacrifier pour avoir cette voiture-là? Что я готов пожертвовать, чтобы иметь такую машину? Une petite histoire qui m'est venue dans la tête ce matin. Маленький пример, который я вспомнил сегодня утром. Bon,
J'ai 15 ans, presque 16. Mon père est très riche et m'offre pour mon 16e anniversaire une Mercedes. Мне 15 лет, почти 16, мой папа очень богат, и он дарит мне на день рождения Мерседес. Ah, papa, juste une Mercedes. Папа, я знаю, что это еще Мерседес. Tu as plein de Lamborghini dans ton garage. У Pourquoi тебя есть je peux pas en много avoir? Lamborghini в твоем гараже. Qu'est-ce que mes amis vont dire de moi? Что же мои друзья обо мне будут говорить? Ça vaut quand même cher une Mercedes. Конечно, Мерседес On s'entend? очень дорого стоит. Et là, de l'autre côté, vous avez un garçon qui dit Papa, peux-tu m'aider à payer mes cours de conduite? Peux-tu m'aider à avoir une voiture? С другой стороны, там какой-то мальчик у своего отца просит: папа, можете мне оплачивать курсы по вождению? Écoute, garçon, tu sais, on a de la difficulté un petit peu. И папа говорит: ты знаешь, сын мой, у нас некоторые финансовые сложности. Je ne peux pas t'en acheter une, mais étant donné que je suis garagiste, je vais t'aider à acheter une bonne voiture qui ne cassera pas et je vais t'aider à la réparer. Так как я занимаюсь ремонтом машины, то я не могу тебе купить новое, но я готов как бы тебе такую найти, отремонтировать, и поверь, она не будет ломаться. Commence à travailler pour te ramasser de l'argent pour payer ta voiture. И он говорит: тогда начни уже работать сам, чтобы какие-то деньги иметь, чтобы купить какую-то машину. Je vais t'accompagner, on va l'acheter ensemble. Я, конечно, помогу, поддержу тебе, мы его вместе купим. Et ensuite, on va la réparer. И потом мы его починим. Et le jeune travaille 6 mois, 1 an. И тут молодой человек работает, упорно работает, полгода, целый год. Parvient à ne pas aller au Tim Hortons avec son argent tous les jours, mais ramasse son argent. И он работает в Тим Хортоне, он работает, то есть, и чтобы деньги получать. Il achète finalement sa voiture. Il y a des petites choses à réparer. Il achète sa voiture, il a des petites choses à réparer et son père lui dit: Viens, on va réparer ça ensemble, ça va prendre 2-3 semaines. Alors, en revenant de l'école, il s'attable avec son père à travailler et réparer la voiture. И он покупает какую-то машину, и папа помогает ему, и через какое-то время с папой они там проводят время, чтобы машину ремонтировать. D'un côté, nous avons une Mercedes à 75 000 $. С одной стороны, у нас есть Мерседес, который стоит 70 тысяч долларов. De l'autre côté, nous avons une voiture à 1 500 $. С другой стороны, у нас есть другая машина, которая стоит 1500 долларов. Quelle est la valeur de cette voiture pour celui qui a la Mercedes? Вот какая ценность этой машины, у кого есть Мерседес, вот какая, что эта машина для него представляет, какая ценность для него этой машины? Et quelle est la valeur de la voiture pour celui qui l'a travaillé? И какая ценность для другого человека, который работал, вот который именно заработал и On parle купил pas de la même машину? chose. Мы не говорим об одном и том же. Qu'est-ce qu'on est prêt à sacrifier pour avoir quelque chose? C'est ce qui donne aussi de la valeur. Что мы готовы пожертвовать, чтобы что-то иметь, именно это и определяет ценность, которую мы вкладываем. Qu'est-ce que Dieu a sacrifié pour vous? Что же Бог пожертвовал ради вас? La valeur que vous avez, ce n'est pas la valeur que vous pensez que vous avez. Ценность, которую вы имеете, это не та ценность, которую вы думаете, что вы имеете. La valeur que vous avez, c'est ce que Dieu a été prêt à payer pour vous. Ценность, которую вы имеете, это то, что Бог был готов оплатить ради вас. Ça, c'est votre valeur. Это и есть ваша настоящая ценность. Pas ce que les voisins disent, pas ce que vous dites, pas ce que l'ennemi vous dit à l'oreille. Это не то, что соседи вам говорят, это не то, что вы сами о себе думаете, это не то, что враг вам говорит в уме. Qu'est-ce que lui a été prêt à sacrifier pour vous? Ваша ценность определяется тем, что Бог был готов оплатить ради вас. Wow. Quand j'étais jeune chrétien, Когда я был молодым христианином, bon, j'étais encore jeune quand même, но я еще молодой, je me posais tout le temps des questions quand les gens parlaient du sacrifice de Jésus-Christ et disaient que Jésus-Christ avait souffert quelque chose d'extraordinairement fort. я всегда задавался вопросы по поводу жертв Христа. Люди говорили, что Иисус очень сильно пострадал. Et lancez-moi pas des roches, s'il vous plaît, И, пожалуйста, не бросайте мне камнями, пожалуйста. mais je me posais des questions. Но я себя задавал вопросы. Caroline, il me semble qu'il y a des gens qui souffrent plus que ça dans la vie.
Я думал, наверное, если люди, которые страдают больше, чем Иисус страдал. L'être humain est très imaginatif pour essayer de faire souffrir ses confrères. Знаете, вот, человек, он всегда такой, он ради того, чтобы его друзья страдали, он готов такой придумать какие-то странные вещи. Alors pourquoi on insiste pour dire que Dieu a tant souffert sur la croix? Почему люди так упорно утверждают, твердят, что Бог, Иисус так страдал за нас, так много страдал? Vous savez ce qui est intéressant, la mort sur la croix, c'est une mort par noyade. Знаете, то, что интересно, смерть на кресте – это смерть по… как бы Se noyer par утопился. l'eau. Quand vous êtes comme ça, les poumons se compressent d'une certaine façon. Когда вы как бы висите в такой форме, знаете, легкие, они как бы сжимаются определенным образом. On a de la difficulté à respirer et à cause de la manière dont c'est arrangé, il y a de plus en plus d'humidité qui se ramasse. И мы не можем дышать, нам трудно дышать. И так как легкие, они теперь располагаются под другим образом, у нас появляется больше и больше влажность. Cette humidité, cette vapeur-là, se trouve à se transformer en eau et à fur et à mesure commence à grandir et remplir les poumons. И эта влажность, она превращается в воде, и она теперь наполняет легкие. Et c'est pour ça, vous vous souvenez, qu'il y a un soldat Потом это romain qui est отек легкий arrivé получается, да. et qui a pris son cestus, une espèce de lance pour les soldats romains, Поэтому, если вы помните, потом один римский солдат взял меч, et il l'a placé entre deux côtes et il l'a percé, и он проткнул le Seigneur Jésus. между ребрами Христа. Pourquoi il a fait ça? Почему он это сделал? Vous savez, la mort par la croix, c'était surtout pour dire aux gens qui regardaient, ne faites pas des niaiseries parce que vous allez être là. Такой вид смерти, или же такой вид наказания, как Иисус был на кресте, это было для римлян, чтобы показать людям, смотрите, если вы будете плохо поступать, вы также таким же образом и умрете. C'est un avertissement. Si vous faites des crimes, vous allez aller là. Это было как предупреждение, как показательное, что если вы будете совершать злодеяние, вы таким же образом и умрете. Et pour ce spectacle, pour cet avertissement, ce qui était le fun, c'est que la mort sur la croix durait longtemps. И чтобы это было более показательно для людей, это вид смерти, который длилась долго, эта смерть. Ça pouvait prendre jusqu'à 2-3 jours avant que les gens meurent sur une croix, comme ça. Это могло взять даже 2-3 дня, прежде нежели человек на самом деле уже издаст последнее дыхание. Et le Seigneur Jésus est mort très rapidement. Господь Иисус умер очень быстро. Dieu a eu pitié de lui. Бог помиловал его. Tellement rapidement que les soldats se sont demandé, est-ce qu'il est vraiment mort? Настолько быстро, что даже солдаты римские, они задавали вопрос, он точно он умер, как это так? Alors il est arrivé avec sa lance et il a percé son poumon à travers deux côtes. Поэтому один римский солдат пришел, взял копье и вонзил между ребрами в легкое. Et il a pu constater que les poumons étaient pleins d'eau. И он смог заметить, что легкие были заполнены водой. Donc oui, le Seigneur Jésus-Christ était mort. Тогда точно он умер. Et là, j'ai compris И тогда я понял, probablement ce que les gens pensaient lorsqu'ils disaient que le Seigneur Jésus-Christ avait énormément souffert. тогда я понял, о чем люди говорили, когда рассказывали мне о том, что Господь Иисус сильно страдал. Vous savez, le péché, c'est contre Dieu. Вы знаете, грех – это против Бога. Dieu déteste le péché. Бог ненавидит грех. Dieu n'est pas capable d'être en présence du péché. Бог не может терпеть быть в присутствии греха. Jésus-Christ est monté sur la croix Иисус Христос пошел на крест, et il a mis mes péchés sur ses épaules. и Он взял на себя, на свои плечи, мои грехи.
Lui qui, dans sa nature, n'est pas capable d'être en présence du péché. On, который по своей натуре не может быть в присутствии греха. Il a décidé d'être en présence du péché. Он решил стать в присутствии греха. Il a été jusqu'à aller contre sa nature Он даже пошел против своего естества. et accepter pas juste un péché, des tonnes de péchés. И он не только принял один грех, он взял тонны грехов. Comprenez-vous un petit peu maintenant la grandeur de ce sacrifice? Вот. Можете ли себя представить именно величие этого жертвы? Wow! Dieu a été contre tout ce qu'il était pour venir vous sauver. Бог пошел против своих принципов ради твоего спасения. Wow! Je pense que j'ai une très grande valeur. Я думаю, что моя ценность велика. Le Seigneur Jésus-Christ habite en moi maintenant, Господь Иисус Христос живет во мне теперь, comme vous. как и в вас. Wow! Вау! Quelle est cette valeur Какая это ценность? inestimable? Это On ne Бесценная. peut pas la compter. мы не можем считать. C'est drôle, c'est quoi la valeur d'une bouteille d'eau? Интересно, а сколько же стоит, какая ценность бутылки воды? Quand vous la remplissez avec votre lavabo, ça ne vous coûte pas grand-chose. Когда вы заполняете бутылки воды из вашего крана, то она, скорее всего, много не будет стоить. Quand vous achetez 24 bouteilles à l'épicerie, ça vous revient environ à 30 cents la bouteille. Когда вы покупаете 24, упаковка воды на рынке, это стоит 24 цента за каждую бутылку. Si vous allez au dépanneur en spécial, vous êtes capable de vous en sortir pour 99 cents. Если вы пойдете там, где по скидке, то даже 99 центов можете купить. Dans un gymnase, après l'entraînement, $2 la bouteille. Знаете, если та же самая бутылка, но если вы находитесь в спортивном зале, после тренировки, цена уже будет другая, около $2 уже будет стоить бутылка. Dans un spectacle ou au Centre Bell, la même bouteille peut valoir $4. Знаете, в Центре Белл, где хоккей играют, знаете, та же самая бутылка, она поднимется до $4. Dans un avion, là, ça grimpe. А в самолете, взлетает цена. Et dans un village touché par la famine et privé d'eau. И если как представьте себе в деревне, где голод и вообще нет воды, Voyez-vous que la valeur dépend toujours de la personne et de ce qu'elle est prête à payer. вы понимаете, что, видите ли, что ценность определяется человеком, на что он готов идти. S'il vous plaît, mettez-vous tout de suite dans la tête. Пожалуйста. C'est quoi votre valeur? Пожалуйста, просто вот берите для себя, просто возьмите для себя, какая ваша ценность. Si vous ne comprenez pas votre valeur, ça va être difficile d'investir. Если вы не понимаете вашу ценность, вам будет трудно инвестировать. Il n'y a personne comme vous sur la planète. Нету такого человека, как вы на этой планете Земли. Personne ne peut se vanter d'habiter avec le créateur de l'univers. Никто не может себе просто, знаете, похвастаться, что он живет вместе с Создателем Вселенной. Il y a juste vous qui pouvez vous en vanter. Только вы можете. Wow! Bon, maintenant, votre banquier, en bon québécois, capote bien raide. Votre Знаете, banquier сейчас est très ваш excité. банкир просто он счастлив до ушей. Wow! Qu'est-ce qu'il peut faire avec vous? Le Вау, что же potentiel est теперь? limité. Вот такой у меня клиент. Куш сорвал. Vous avez trop de potentiel. У вас слишком большой потенциал. Trop de potentiel pour laisser ça tout seul, sans rien faire. Знаете, у вас настолько большой потенциал, что это просто, плохо будет оставить просто так потенциал, ничего не делая. On ne met pas un coffre rempli de pièces d'or au grenier. Знаете, сундук заполненный золотыми монетками, ты не поставишь его на чердаке. On ne place pas toutes ses économies entre deux matelas. Знаете, все твои доходы, все твои сбережения ты под матрас не поставишь. Ça ne rapporte rien. Это тебе ничего не принесет. Absolument rien. Точно, тебе ничего не принесет. Votre compte en banque est immense.
Ваш счет в банке, он просто очень много там. J'ai ici un verset, Matthieu 25, 14. У меня тут есть стих. Евангелие от Матфея, 25 главы, стих 14. La parabole des talents, je suis sûr que vous vous souvenez. Это притча о талантах. Я думаю, что вы это помните. Il en sera comme d'un homme qui, partant pour un voyage, appela ses serviteurs et leur remit ses biens. Написано, Il donna 5 talents à l'un, 2 à l'autre et 1 au troisième, à chacun selon sa capacité. Et il partit. Aussitôt, celui qui avait reçu les 5 talents s'en alla, les fit valoir, et il gagna 5 autres talents. De même, celui qui avait reçu les 2 talents en gagna 2 autres. Celui qui n'en avait reçu qu'un alla faire un trou dans la terre et cacha l'argent de son maître. Longtemps après, le maître de ses serviteurs revint et leur fit rendre compte. притча о талантах. Евангелие от Матфея, 25 главу, с 14 стиха. Ибо он поступит как человек, который, отправляясь в чужую страну, призвал рабов своих и поручил им имение свое. И одному дал 5 талантов, другому 2, иному 1, каждому по его силе. И тотчас отправился. Получивший 5 талантов пошел, употребил их в дело и приобрел другие 5 талантов. Точно так же и получивший 2 таланта приобрел другие 2. Получивший же 1 талант пошел и закопал его в землю и скрыл серебро господина своего. По долгом времени приходит господин рабов тех и требует у них отчета. Vous avez un très grand trésor. У вас большой сокровище. Maintenant, il faut le faire valoir. Теперь нужно его пустить в деле. Alors, on va parler d'investissement. Теперь мы будем говорить об инвестициях. Il y a beaucoup de choses, un investissement. Il y a la bourse, le Nasdaq, le TSX. Знаете, есть много вещей в инвестиции. Есть есть биржа. Биржа, NASDAQ и другие предприятия, которые есть. Да. Il y a beaucoup de produits, donc ça prend un conseiller expérimenté. Там есть много продуктов, то есть много есть разные направления, поэтому нужен хороший советник. Pour nous guider dans ces investissements-là, ça prend quelqu'un pour nous conseiller. Для того, чтобы помочь нам, нам нужен советник, который может нам дать хорошие советы. Au point de vue spirituel, ce conseiller, c'est Dieu. И если взять духовно говоря, этот советник – это Бог. Et il va donner ses conseils à travers sa parole. И он вам советует, используя свое слово. Le premier investissement que l'on va voir, on va en voir 2, c'est la lecture de la parole de Dieu. Самая первая инвестиция, которую мы будем иметь, у нас будет 2. Самое первое – это чтение Слова Божьего. Passer du temps personnel avec Dieu. Проводить личное время с Богом. La prière, la lecture de la Bible. Молитва, чтение Слова. C'est là que vous allez trouver vos conseils, Именно там вы найдете свои советы. vos instructions. Вы найдете инструкции. Ne fais pas ceci, essaye plutôt ça. Не делай это, попробуй по-другому. Va dans cette direction, tu vas voir, ça fait Иди по тому направлению, ты увидишь, это будет хорошо. La lecture n'est pas à négliger, elle est à prioriser. Чтение Библии не нужно его пренебрегать, нужно его привилегировать. Si on veut comprendre ces conseils-là, il faut d'abord se les faire enseigner. Если мы хотим понимать эти советы, нам нужно сначала, чтобы нас их научили, кто-то научил. Vous savez, dans une société comme la nôtre, il y a beaucoup de médias. Знаете, в нашем обществе, так как и в нашем обществе, есть много медийной службы. On est entouré de plein de choses qui veut nous dire plein de choses. Знаете, у нас мы окружены многими вещами, и каждый из них нам что-то хочет говорить. Ah, la télévision, les amis, la radio, Internet. Телевидение, друзья, интернет, соседи.
sont toutes là pour vous montrer comment penser. Они все для того, чтобы помочь вам, в кавычках, как вам думать. C'est la même chose que pour la valeur. La valeur, ce n'est pas la valeur que vous vous donnez qui est importante, c'est celle que Dieu vous donne. Это точно так, как и ценность. Ценность – это не то, как вы, что вы о себе думаете. Ценность – это то, что Бог о вас думает, как Он о вас думает. Les conseils que vous entendez de la même façon, ce n'est pas les conseils que le monde donne que vous devez entendre, mais c'est ceux que le Seigneur donne. Советы, которые вы принимаете или слушаете, вам нужно быть внимательным. Не принимайте все советы от мира, принимайте то, что Бог вам дает. N'oubliez pas, le Saint-Esprit parle avec des murmures. Не забывайте, что Дух Святой, Он иногда шепчет. Et le monde parle avec du bruit, fait du bruit. А мир говорит громко, убедительно. C'est difficile parfois d'entendre l'Esprit qui parle faiblement. Иногда очень трудно распознавать голос Духа, который говорит так медленно, так тихо. C'est pour ça que la Bible vous dit d'aller dans vos chambres, Вот почему Библия говорит, уединяйтесь в тайную là комнату, où il y a moins de bruit. потому что там меньше шума. Prenez un temps consacré entre vous et Dieu. Возьмите время, уделите время между вами и Богом. Peu importe comment vous le faites. Независимо, каким образом вы будете это делать, Mais essayez d'entendre le Saint-Esprit et rien d'autre. вот в это время попробуйте услышать Святого Духа, не кого-то, а именно Святого Духа. Le trésor qui est en vous, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Сокровище, которое в вас, это Иисус Христос из Назарета. Il vient habiter en vous par son Esprit. Он живет в вас своим Духом. Pour comprendre la parole de Dieu, il faut la comprendre avec son Esprit. Для того, чтобы понимать Слово Божие, нужно понимать своим Духом. Je suis sûr que je suis devant plein de personnes intelligentes ici. Я убежден, что я стою перед умными людьми сейчас. Alors, on va faire un exemple de calcul mental ensemble. И мы с вами сейчас попробуем такие просто умножения. 3 petits exemples. 3 маленьких примеров. Bon, premier exemple, cette semaine, je suis malchanceux, je suis malade. Вот первый пример. Вот на этой неделе мне не повезло, я болею. Il ne me reste plus de congés, je n'ai pas de temps à moi pour avoir une rémunération, donc cette semaine, je gagne 0. Значит, этой неделе у меня нету отпуска оплачиваемого, значит, я буду дома, значит, мне никто не будет платить, значит, я теряю финансово, у меня 0. Non, c'est pas grave, ça peut arriver. Ничего страшного, ну, такое бывает. Je suis chanceux, j'ai trouvé un travail à temps partiel. О, другая ситуация. Я рад, я нашел работу, но temps partiel. Временное. Je travaille 3 jours semaine, chaque jour me rapporte 150 $, donc ça me fait 450 $ pour la semaine. Я нашел работу не полного времени, я работаю только 3 дня, и я получаю $150, значит, À la fin, за 3 дня у меня есть $450. yeah. Et Сильно. dans mon troisième exemple, И в j'ai моем quelqu'un третьем qui примере travaille 5 jours semaine habituellement, mais là, il est en forme. Il fait un petit peu d'overtime, de surtemps. Et il travaille 6 jours dans cette semaine-là. À Et- 150 $ par jour, ça fait Et- 900 $. И в третьем примере у меня есть человек, который работает полного времени, значит, он работает 5 дней, и он тоже получает по $150 в день, но он настолько такой сильный, просто он такой весь воодушевленным, что ему позволяет работать дополнительное времени. Поэтому он работает 6 дней, и, конечно, он получает $900. Vous avez tous déjà compris qu'est-ce que je suis en train de dire. Вы, наверное, поняли, что я хочу показать. Ça se peut que vous soyez malade une semaine parce que vous entendez plein de mensonges et vous décidez de mettre votre temps sur ces mensonges. Возможно, какой-то день, знаете, вы в кавычках болеете, в кавычках, и за это время вы решаете, ну ничего не делать, я просто буду слушать то, что мне враг говорит, это то, что это ложь. Ça se peut qu'on ne soit pas en santé spirituelle. Может быть, духовно мы нездоровы, Mais ça ne veut pas dire que ça doit rester comme ça. но это не означает, что мы должны таковыми остаться. Vous vous mettez à lire la parole de Dieu, mais à temps partiel, c'est bien. Вы начинаете читать Слово Божие, но только не в полное времени, а так время от времени, 3 дня. Mais vous n'aurez pas le même salaire au bout de la semaine que si vous lisez à tous les jours. Но у вас не будет той же самой зарплаты, как если вы каждый день трудились.
Mon calcul est bon. Видите, мои расчеты неправильные. C'est un investissement, la lecture de la parole de Dieu. Вот. Чтение Слова Божия является инвестицией. Vous savez, l'ennemi a plusieurs moyens de ne pas vous faire lire la parole de Dieu. Знаете, у врага есть много способов, как помешать вам читать Слово Божие. Ah, je suis fatigué, Caroline Debine. О, я устал. О, Господи, за что мне такое? J'ai beaucoup travaillé. Я много работал. C'est bon travailler. Это хорошо работать. OK, pas de problème. Окей, нет проблем. Ça ira demain. Хорошо, завтра почитаю. Vous savez, le temps de qualité ne se calcule pas en minutes. Знаете, я хочу сказать, что именно качественное время не измеряется минутами. Passez du temps avec Dieu à chaque jour, même si c'est pas beaucoup. Проводите время с Богом каждый день, даже если это немного по нашим подсчетам. Investissez dans le trésor qui est en vous. Инвестируйте в то сокровище, которое в вас. Et là, je ne vous parle même pas des intérêts. Je vous ai parlé de la semaine, mais même pas des intérêts que ça fait. Я даже вам сейчас не говорю об интересах, которые приходят. Я вам просто говорю пока о вашей нормальной доходе. Les intérêts, qu'est-ce que ça peut être? Интересы. Что это Vos может быть? voisins, les membres de votre Прибыль. famille, tout le monde qui sont alentour de vous, vos collègues de travail vont profiter de vos conseils. Вот прибыль, что это такое? Знаете, ваши друзья там на работе, с кем вы работаете, и так ваши знакомые, они будут рады пользоваться вашими советами. Et ces intérêts-là, à leur tour, vont commencer à grandir. Знаете, вот это есть прибыль, которую вы делите с другими уже. И, в свою очередь, эта прибыль, она начнет расти. Prisque, notre pasteur, travaille. Приск, наш пастор, работает. Et je suis sûr que les personnes qui travaillent avec Prisque entre eux se disent, bon, Prisque aime Dieu. Я уверен, что люди, которые работают рядом вместе с нашим пастором, они говорят, bon, Приск любит Бога. On ne parlera pas trop de Dieu à côté de lui parce que sinon il va en parler. Поэтому мы о Боге, рядом с ним лучше о Боге при нем не говорить, потому что ему дадим только возможность еще больше говорить о Боге. Mais quand ils ont des questions, Но когда у них вопросы, ils vont le voir. они придут к нему. Tout seul, pour pas que les gens s'aperçoivent. Конечно Ils vont poser же, des questions. лично, чтобы никто не видел, они каждый подходит, спрашивают задают свои Mais ils вопросы. vont lui poser des questions parce qu'ils savent. Но они ему задают вопросы, потому что они знают. Peut-être qu'ils ne croient pas à Dieu, Может быть, они в Бога не верят, mais à l'intérieur d'eux, но внутри них ils voient la différence. они видят разницу. Ils savent qu'il y a quelque chose de spécial dans ce petit bonhomme-là. Они знают, что есть что-то, есть что-то такое, как особенное в этом человечке. Ça, c'est des graines que l'on sème. Это семена, которые мы Ce sont des сеем. intérêts de vos investissements. Это и есть прибыль ваших инвестиций. Vous savez, on dit avec vérité qu'habituellement, les personnes âgées ont plus de choses à dire que les jeunes. Знаете, обычно говорят, что люди старшего возраста, у них есть больше о чем поделиться, чем молодые. C'est normal. Это нормально. Mais moi, je vous dis qu'il y a plus de choses à apprendre d'un jeune qui a lu sa Bible 45 fois que d'un vieillard qui a arrêté après les 4 évangiles. Знаете, я вам скажу, что есть больше чему научиться у молодого, который прочитал всю свою Библию 45 раз, чем у взрослого, который только остановился только на Новый Завет, на 4 Евангелия. On ne peut pas remplacer l'expérience, c'est vrai. Мы, конечно, опыт невозможно заменить, Mais la connaissance de la parole de Dieu, но знание Слова Божьего, c'est ça qui va remplir votre trésor d'encore plus de richesse. знание Слова Божьего, именно это заполнит ваше сокровищество еще больше. Votre trésor, c'est votre cœur. Ваше сокровищество – это ваше сердце. Et on parle des intérêts. И мы говорим о прибыли. N'oubliez pas vos enfants. Не забывайте о ваших детях. Vos enfants sont les observateurs de tout ce que vous faites. Ваши дети – это есть наблюдатели всего того, что вы делаете. Ils le voient le temps que vous passez à l'épicerie, à couper les légumes, à faire la nourriture.
Они видят все время, которые вы проводите, как на рынке, там, когда вы готовите, когда вы там овощи, там, как режете овощи и так далее. Ils le voient le temps aussi que vous passez avec eux. Они также видят время, которое вы проводите с ними. Et même s'ils ne vous le disent pas tout de suite, ils vous le diront plus tard. Даже если вам об этом сразу не говорят, они вам позже об этом напомнят. Bénis soyez-vous si vos enfants vous le disent maintenant. Вы благословены, если ваши дети вам об этом сейчас говорят. Les enfants voient aussi le temps que vous passez autour de la maison, faire des réparations. Ваши дети также видите то, что вы, если вы как папа или муж делаете дома, когда вы чините какие-то вещи, то есть ремонтируете какие-то вещи дома. Le temps que vous passez à réparer la voiture. Время, которое вы ремонтируете вашу машину. Et aussi le temps que vous passez sur votre téléphone. И также время, которое вы проводите на вашем телефоне. Ils voient aussi le temps que vous passez avec Dieu. Они также видят времени, которое вы Ils проводите с voient Богом. aussi le temps que vous prenez pour lire la parole. Они также видят, сколько времени вы берете, чтобы читать Слово. Le temps que vous prenez pour leur en parler. И время, которое вы берете, чтобы с ними говорить о Боге. Ce sont des graines que l'on sème. Это семена, которые мы сеем. Et à partir du moment où le Seigneur Jésus-Christ va venir habiter dans vos enfants, И с того момента, когда Господь Иисус будет жить в ваших детях, ils vont se souvenir de vous. ваши дети вспомнят о вас. Ah oui, maintenant je comprends pourquoi mon père passait autant de temps dans la parole. А, теперь я понимаю, почему папа проводит столько J'ai времени vu в l'homme Слове. de Dieu qu'il est devenu. Я теперь вижу, какой он стал мужем Божьим. Je sais quoi faire. Я знаю, что делать. Je vais lire la parole. Я тоже буду читать Слово. Amen. Аминь. Dieu est la parole. Бог есть Слово. Lorsque cette parole rentre à l'intérieur, elle devient vivante. Когда это Слово в нас входит, оно становится живым. Et lorsque Dieu viendra habiter à l'intérieur d'eux, il fera pousser des fruits sur leurs branches. И когда Бог будет жить, когда Иисус поселится в них, то Слово, которое вы сеете, принесет тогда много плодов. Ce sera un petit peu à cause de vous. Знаете, немножко будет честно из-за вас, из-за вашего труда. John Piper est un évangéliste baptiste américain. Джон Пайпер – это баптистский евангелист. Vous le connaissez peut-être, il est âgé maintenant de 75 ans, il a fait beaucoup dans le domaine. Возможно, некоторые из вас его знают. Ему сейчас где-то больше 75 лет. Il a dit quelque chose d'intéressant. Он сказал очень такую вещь интересную. On peut entendre Dieu nous parler. Мы можем услышать, как Бог нам говорит. Je ne parle pas d'un point de vue spirituel, je ne parle pas d'entendre l'esprit qui murmure. Я не говорю именно духовно, я это не имею в виду. Non, je parle d'entendre avec ses oreilles. Я говорю, когда мы можем услышать своими ушами. On est capable d'entendre Dieu avec nos oreilles. Мы можем услышать Бога своими ушами. Ah, Martin, t'es fou. О, Мартин, что ты говоришь? Non, c'est vrai. Je peux même vous le prouver maintenant. Это правда, я даже прямо сейчас могу вам доказать. C'est facile. On va le faire ensemble. OK? Это очень просто, вот сейчас мы это сделаем вместе. Regardez bien. Слушайте внимательно. Osée 4, 6. Осия 4:6. Mon peuple est détruit parce qu'il lui manque la connaissance. Мой народ гибнет из недостатка видения или же знания. C'est la parole de Dieu. Это Слово Божие. Je l'ai dit tout haut. Я прочитал громко, Donc, vous l'avez entendu avec vos oreilles. вы услышали это своими ушами. Donc, vous êtes capable d'entendre Dieu. Знаете, вы способны услышать Бога. Arrêtez de chercher. Перестаньте искать. Ça, c'est la parole de Dieu. Вот это есть Слово Божие. Le deuxième investissement. Вторая инвестиция. Votre témoignage. Ваше свидетельство. Ah, Martin, je ne suis pas un évangéliste. О, Мартин, перестань, я не евангелист. Il y a plein de dons, mais celui-là, je ne l'ai pas. Есть много даров, но этот дар его у меня нет. OK, pas de problème, on est deux. Нет проблем, я тоже такой, как и ты. Je ne pense pas avoir ce don non plus. Нас двое, я тоже не думаю иметь такой дар.
Dieu merci, il y en a qui ont ce don-là à l'Église. C'est bien. Слава Богу, есть те люди, которые имеют это дарование в церкви. Слава Богу за их. Amen. Амен. Mais je ne vous demande pas d'avoir le don d'évangéliste. Я не прошу вас иметь этот дар евангелиста. Dieu vous dit que vous avez un témoignage. Бог говорит вам, что у вас есть свидетельство. C'est suffisant. Это достаточно. Qu'est-ce que Dieu a fait dans vos vies? Что Бог сделал в вашей жизни? Qu'est-ce que Dieu est venu faire à l'intérieur de vous? Что Бог сделал в жизни каждого из вас? Quelle est la valeur du trésor que Dieu a placé en vous? Какая ценность сокровища, которые Бог вложил в вас? Il y a une lumière qui brille en vous. Есть свет, который в вас светит. On ne cache pas une lumière, vous savez. Мы не можем прятать свет. Знаете об этом? Sinon, ça ne sert à rien, éteignez-la. Если так, то она ни к чему не годна, тогда просто его как выключать и все. La lumière est là pour être vue. Свет есть, чтобы его видели. Sinon, elle ne sert à rien. Если не так, то она ни к чему, она не нужна никому. Он не нужен никому. Dans Luc 11:33, В Евангелии от Луки, 11 главе, стих 33, personne n'allume une lampe pour la mettre dans un lieu caché ou sous le boisseau, mais on la met sur le chandelier afin que ceux qui entrent voient la lumière. написано, Лука 11:33. Никто, зажегший свечу, не ставит ее в сокровенном месте, ни под сосудом, но на подсвечнике, чтобы входящие видели свет. Le trésor qui est à l'intérieur de vous, Jésus-Christ, c'est la lumière du monde. Сокровище, которое внутри вас, Иисус Христос, Он свет этому миру. Laissez-les sortir. Пусть Он светит. Il m'est venu une idée aussi ce matin. Écoute, quand je me lève, ça va bien. Знаете, еще утром, еще одна другая идея. Знаете, когда я просыпаюсь, Боже мой, как хорошо, столько идей. Le Stradivarius. C'est un nom, on Страдивариус peut pas это... traduire. Le Stradivarius. Les musiciens ici vont connaître c'est quoi? Probablement que la majorité. Страдивари это музыкант. Ну, да. Antonio Stradivari est un luthier. Но Страдивари, он конструктор C'est quelqu'un скреп. qui fabriquait des violons, Des plusieurs скрепок, да. instruments de musique, violoncelle, contrebasse, etc. Mais surtout des violons, des violoncelles. Страдивари именно он конструктор, он известный, он, так сказать, марка известная уже, создает эти скрепки и виолончели. Maintenant, son nom et ses violons sont renommés à travers le monde. Теперь, знаете, его имя, его труд, его виолончели, они известны по всему миру. Марка его известна по всему миру. Je me suis déjà un peu intéressé au violon. Я немножко интересовался виолончелями. Et quand j'ai regardé un instrument de base pour pratiquer, c'était environ $1000. И когда я смотрел, просто думаю, ну какой-то, возьму какой-то чисто такой, ну, маломальский, ну, изначальный, какой можно купить самый дешевый, чтобы начать практиковаться, его цена около $1000. Bon, c'est cher. Je vais peut-être faire de la flûte. Je peux en avoir une pour $15. Ну, это дорого, лучше я буду на флейте играть, $15. Vous savez, le dernier Stradivarius qui s'est vendu en 2011. Знаете, последний инструмент с этой марки, который был продан, он был продан в 2011 году. Si je me souviens bien, c'était à la vente aux enchères célèbre à travers le monde à New York qui s'appelle Chez Christie's. Это было в vente aux enchères. Marché aux puces, vente aux enchères, dans un marché public. Не. Окей. Его продавали... Окей, я забыл, как vente aux enchères. OK. Il s'est vendu. Окей, его продавали, где кто лучше предлагает, тот и берет. Да, я забыл слово. Набир, как... Не. На акцион. Его продавали на акцион. Et ce violon, parce que vous savez que tous les violons qui sont précieux ont des noms. On ne peut pas juste les appeler violons.
Вот. Он подавался на аукционе, есть такой очень такая США, это называется фирма Кристи, которая обычно организует такие самые большие торги. Вот. И знаете, каждый виолончель, который продается, его просто называют виолончелем, просто такой, и он имеет имя, то есть кто его создатель. Et ce violon-là avait comme nom Lady Blunt. И эта скрипка имела название Lady Blunt. Леди Блонда. C'était son nom. Это его название такое было. Il s'est vendu 11 millions d'euros. Вот. Продали ее за 11 миллионов евро. J'avais de la misère avec 1000 $. У меня было трудно с $1000, а тут уже 11 миллионов. Stradivarius n'est pas pour moi. Наверное, Stradivarius, эта марка не для меня пока. Oui, sur le marché, le Stradivarius vaut très cher. Да, даже на рынке именно эта марка дорого стоит, виолончель. Et j'ai fait une recherche sur Internet et encore aujourd'hui, on a de la misère à comprendre comment ça se fait que ce violon sonne presque à la perfection. И я немножко в интернете покопался и посмотрел вообще, настолько до сих пор люди не могут понимать, как же он сделан таким образом, что он просто звучит как то есть на грани перфекта, то есть на грани как идеала. Il y a plusieurs hypothèses qui sont avancées, mais on ne comprend pas encore comment Конечно, ça se есть fait. много предположений, но qu'il est никто не parfait. знает до конца как. Vous savez, le Stradivarius, le dernier qui a été vendu, valait 11 millions d'euros. Знаете, последний инструмент из этой марки Stradivarius, который был продан, он стоил 11 миллионов евро, Mais ce n'est pas sa réelle valeur. но это не его настоящая стоимость. Vous savez ce qu'est sa réelle valeur? Знаете, его настоящая стоимость C'est quand il joue. – это когда он играет, когда им пользуются. C'est un violon parfait qui est renommé pour ça. Sa vraie valeur, c'est lorsqu'il joue. Знаете, это на самом деле идеальный инструмент, но его настоящая стоимость – это когда он, на самом деле, когда на него играют. C'est un instrument de musique. Это музыкальный инструмент, музыкальный. Sa valeur est lorsqu'il fait de la musique. Его стоимость, его значимость – это когда его используют по назначению, то есть когда на него играют. Écoutez-moi bien. Слушайте меня внимательно. Vous êtes tous des Stradivarius. Вы все Страдивари. Vous pouvez faire cette musique à la perfection. Вы можете играть именно на отлично. Vous avez ça ici. У вас есть внутри себя. Ah, Martin, je ne suis pas évangéliste, je te l'ai dit tantôt. Мартин, я тебе только что сказал, я не евангелист. Je ne sais pas jouer de la musique en plus. Знаете, тем больше, я даже не умею на музыку играть. Je ne t'ai pas demandé d'être un musicien. Я не попросил тебя стать музыкантом. Je t'ai juste dit que tu étais un Stradivarius. Я просто сказал, что ты Страдивари. Le Stradivarius, sur le dessus d'une table, il fait absolument rien. Знаете, Страдивари – этот инструмент на столе, просто когда лежит, он ничего не делает, он ничего не стоит, на самом деле. Mais je connais un musicien, par exemple. Но я знаю один музыкант. Lui est bon. Он хороший. Puis il est bon en tabarnouche. Он настолько хорош, не дай Бог. Le Seigneur Jésus-Christ qui est à l'intérieur de vous Господь Иисус, который внутри вас, sait comment jouer de la musique. он знает, как играть на музыке. C'est le meilleur musicien que je connaisse. Он самый лучший музыкант, которого я знаю. Mais ce serait encore plus le fun s'il n'y aurait pas besoin de siffler. Знаете, это еще было бы лучше, если ему не было бы нужно как свистеть. Ce serait le fun qu'il pourrait utiliser un instrument de musique. Это было бы хорошо, чтобы он использовал какой-то инструмент. Et ça, c'est vous. Этот инструмент – это вы. C'est ça la lumière qui est à l'intérieur de vous. Вот свет, который внутри вас. Si cette lumière-là n'est pas allumée, Если эта свеча, она не зажегчая, les gens qui sont autour ne pourront pas voir la valeur de cette lumière-là. люди, которые вокруг вас, они никогда не увидят ценность этого Allumez cette света. lumière. Зажгите эту свечу. Jouez de la musique. Играйте музыку. Arrêtez pas. Не перестаньте. Vous allez voir de toute façon quand vous allez commencer.
Ви все равно заметите, что когда вы начнете, vous ne serez pas capable d'arrêter. вы не сможете остановиться. Il y a des gens qui s'empêchent parfois de faire un témoignage parce qu'ils ont peur. Есть люди, которые не хотят свидетельствовать, потому что они боятся. Je comprends. Я понимаю. Je comprends très bien. Я понимаю, я хорошо понимаю. Ça m'est déjà arrivé. Со мной также уже случилось. Notre pasteur ici, à un moment donné, en étant inspiré du Saint-Esprit, nous a parlé de la foi. Однажды наш пастор, будучи вдохновленным Духом Святым, говорил нам о вере. Il nous a parlé de la foi et nous a dit que la seule chose qui pouvait éteindre la foi, Он говорил о вере, и он говорил, единственная вещь, которая может остановить нашу веру, c'était la peur. это страх. Ayez confiance en la lumière qui est en vous. Будьте уверены в том свете, который в вас. N'ayez pas confiance en vous. Не будьте уверены в самих себя. Si j'aurais confiance en moi, je ne serais pas ici. Если бы я был настолько уверен в самом себе, я бы тут не стоял. Je vous le dis. Я вам говорю. Ayez confiance en la lumière qui est à l'intérieur de vous. Будьте уверенными в том свете, который внутри вас. C'est lui qui le sait. Именно этот свет все знает. C'est lui qui sait comment ça marche. Этот свет знает все, как работает. Wow! Вау. Témoignez. Свидетельствуйте. Lorsque les gens sont autour de vous, peut-être qu'ils vont avoir des commentaires. Когда какие-то люди вокруг вас, конечно, они как-то будут какие-то вещи высказывать вам. Vous savez, quand un musicien joue, il y a plein de gens dans l'auditoire. Знаете, когда какой-то музыкант играет, есть много зрителей. Les gens qui vont apprécier la musique que vous faites, ce sont les brebis. Люди, которые будут ценить ту музыку, которую вы играете, это овцы. Il y a plein de gens en dehors qui sont des brebis, mais qui ne le savent pas encore. Есть много людей, которые тоже являются овцами, то есть детьми Божьими, но которые об этом пока еще не подозревают. La seule façon qu'une brebis peut savoir qu'elle est une brebis, c'est si elle entend la voix du pasteur. Единственный способ, как овца может понимать, что она овца, это когда она слышит голос пастуха. Comment elle va faire pour entendre cette voix-là Как si же она elle est en сделает, nulle part? как же она сделает, чтобы услышать, если этот голос нигде не звучит? Oui, c'est vrai, les œuvres de Dieu se voient dans la nature. Конечно, это правильно, что и природа проповедует о Боге. Dieu peut aller voir les gens personnellement dans leur vie, c'est vrai. Бог также может прийти лично к каждому индивидуально. Mais vous êtes des instruments de choix. Но Бог избрал вас. Vous êtes des Stradivarius. Вы Страдивариус. Vous êtes capable d'en jouer de la musique. Вы можете играть музыку. Vous allez voir, quand vous allez laisser le Seigneur Jésus-Christ utiliser votre instrument, Вы увидите, когда вы позволите нашему Господу Иисусу Христу использовать этот инструмент, которыми вы являетесь, wow, результат будет просто потрясающим. ça va faire de la musique. Ne Это doutez будет pas de настоящая cette музыка. lumière. Jamais. Никогда не Ne doutez pas de cette lumière. никогда не сомневайтесь в этом свете, который у вас. 2 Corinthiens 4, 6. 2 Коринфянам 4:6. 2 Corinthiens 4, 6. 2 Коринфянам 4:6. Car Dieu qui a dit « La lumière brillera du sein des ténèbres » a fait briller la lumière dans nos cœurs pour faire resplendir la connaissance de la gloire de Dieu sur la face de Christ. Nous portons ce trésor dans des vases de terre, afin que cette grande puissance soit attribuée à Dieu et non pas à nous. Потому 2 Коринфянам 4:6. Потому что Бог, повелевший из тьмы воссиять свету, озарил наши сердца, дабы просветить нас познанием славы Божией в лице Иисуса Христа. Но сокровище это мы носим в глиняных сосудах, чтобы преизбыточная сила была приписываемая Богу, а не нам. Nous avons aussi un autre verset dans 2 Timothée 1, 7.
У нас также есть другой стих во 2 Тимофея 1:7. 2 Timothée 1, 7. 2 Тимофея 1:7. Car ce n'est pas un esprit de timidité que Dieu nous a donné, mais un esprit de force, d'amour et de sagesse. N'aie donc point honte du témoignage à rendre à notre Seigneur, ni de moi son prisonnier, mais souffre avec moi pour l'Évangile par la puissance de Dieu qui nous a sauvés. 2 Тимофея 1:7, 8. Ибо дал нам Бог духа не боязни, но силы и любви и целомудрия. Итак, не стыдись свидетельства Господа нашего Иисуса Христа, не меня, узника Его, но страдай с благовестием, силой Бога, спавшего нас. Vous savez ce qui est intéressant avec le feu? Вы знаете, то, что интересно с огнем, Le feu brûle. то, что огонь, он обжигает. Vous vous souvenez de la parabole des 10 vierges? Вы помните эту притчу о 10 девах? Il y avait 5 vierges qui étaient sages et 5 folles. Есть 5, которые были мудрыми, а 5 безумными. Nous allons lire dans Matthieu 25. Мы прочтем Евангелие от Матфея, 25 главу. C'est une parabole qui dit d'être vigilant au retour du Seigneur et être prêt. Это притча, которая говорит нам, что мы были бдительными и мы были готовыми к возвращению Иисуса Христа. Matthieu 25, 1. Alors, Матфея 25, 1. jusqu'à 8. Alors le royaume des cieux est semblable à 10 vierges qui, ayant pris leurs lampes, allèrent à la rencontre de l'époux. 5 d'entre elles étaient folles et 5 sages. Les folles, en prenant leurs lampes, ne prirent point d'huile avec elles. Mais les sages prirent avec leurs lampes de l'huile dans des vases. Comme l'époux tardait, tous s'assoupirent et s'endormirent. Au milieu de la nuit, on cria, « Voici l'époux, allez à sa rencontre. » Alors toutes ces vierges se réveillèrent et préparèrent leurs lampes. Les folles dirent aux sages, « Donnez-nous de votre huile, car nos lampes s'éteignent. » Евангелие от Матфея, 25, 1 стиха по 8 включительно. Тогда подобно будет Царство Небесное 10 девам, которые, взявшие светильники свои, вышли навстречу жениху. Из них 5 было мудрых и 5 неразумных. Неразумные, взявшие светильники свои, не взяли с собою масло. Мудрые же, вместе со светильниками своими, взяли масло в сосудах своих. И когда жених замедлил, то задремали все и уснули. Но в полночь раздался крик. Вот жених идет, выходите навстречу ему. Тогда встали все девы те и поправили светильники свои. Неразумные же сказали мудрыми, дайте нам вашего масла, потому что светильники наши гаснут. Vous comprenez ce que je dis? Le feu brûle. Вы понимаете то, что я говорю? Огонь, он горит. Les lampes produisent du feu qui, eux, produisent de la lumière. Лампы, они производят огонь, и огонь дает свет. S'il n'y a pas d'huile dans votre réservoir, votre lampe va s'éteindre. Если нет масла в вашем резервуаре, как в бачке, в баке, то ваш огонь, он потухнет, он гаснет. Ce que je suis en train de dire, c'est que le deuxième investissement est relié au premier. То, что я хочу вам показать, это то, что первая инвестиция связана со второй. Ce que je suis en train de dire, c'est que votre témoignage dépend du temps que vous passez avec Jésus-Christ. То, что я хочу вам показать, это то, что ваше свидетельство зависит от того, сколько времени вы проводите с Богом. On parle de ce qu'il y a dans notre cœur. Мы
говорим то, что исходит из нашего сердца. Si votre cœur est rempli de Jésus-Christ, vous Yes. allez parler de Jésus-Christ. Если ваше сердце наполнено Иисусом Христом, вы будете говорить об Иисусе. Si votre cœur est rempli de lumière, vous allez parler de lumière. Если ваше сердце наполнено светом, вы будете говорить о свете. Les Stradivarius ont tellement une belle musique. Знаете, Страдивари, у них настолько, эти инструменты имеют такая хорошая музыка, хорошее звучание. Donc aujourd'hui, nous avons vu votre valeur, Сегодня мы увидели вашу ценность. l'actif, le passif, Актив, пассив. et surtout les investissements. То есть то, что у вас есть в наличии, то, чего у вас нет, особенно инвестиции. Qu'on doit faire pour ne pas que le trésor reste caché. То, что нам нужно делать для того, чтобы это сокровище не было спрятано. Votre valeur, Ваша стоимость, la lecture de la parole de Dieu ваша ценность – это, прежде всего, чтение Слова Божьего et témoigner de la lumière. и свидетельствовать о свете. Aujourd'hui, c'était un petit enseignement de base Сегодня это было базовое учение sur vos finances personnelles. по поводу ваших финансов. Vous avez un trésor à l'intérieur de vous. У вас есть сокровища внутри себя. Le minimum que vous devez faire, c'est mettre ça dans un compte pour avoir des intérêts. Минимально, что вы можете делать, это положить это в каком-то банке, счет, чтобы получать прибыль. Mais il y a beaucoup plus de choses à faire. Но есть много, что можно делать. Investissez, Нужно инвестировать, investissez, инвестировать, investissez. инвестировать. Mettez votre temps dans la présence de Dieu. Инвестируйте свое время в присутствии Божьем. Tout le reste va se faire tout seul. Все остальное придет. Je vous le dis. Я вам говорю. Vous n'aurez pas besoin de penser à ce que vous devez faire. Вам не придется думать о чем, что вы будете делать. Vous n'aurez pas besoin de penser est-ce que je dois rendre service à l'Église. Вам не придется думать о мне, какое-то служение брат в церкви, что делать для церкви или нет. Vous n'aurez pas besoin de dire est-ce que je dois aider mon voisin. Вам придется думать, помочь ли соседу или нет. Si vous passez du temps avec Jésus-Christ, Если вы проводите время с Иисусом Христом, wow, вау, votre vie va se transformer. ваша жизнь изменится. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Ah, merci beaucoup, Слава Seigneur, pour Богу. cette bonne parole. За это прекрасное слово. Аминь. Maintenant, je vais parler d'un autre genre d'investissement. Je vais parler des dons pour l'Église. Сейчас мы будем говорить о другой инвестиции, мы будем говорить о даяниях. Oui, nous sommes encore dans un monde matériel. Да, мы находимся еще в таком мире, материальном мире. Alors, pour faire fonctionner ce beau local ici, nous avons besoin de sous. И для того, чтобы мы могли даже собираться здесь, для того, чтобы все здесь функционировало и работать, мы имели это помещение, нам нужны финансы. Alors, c'est pour ça qu'on parle de dons. Вот почему мы говорим о финансах, о даяниях. La parole de Dieu nous dit qu'il faut donner avec notre cœur. Слово Божье говорит нам, чтобы мы давали от сердца. Le Seigneur Jésus-Christ veut prendre toute la place de votre cœur. Наш Господь Иисус Христос хочет занимать все место в вашем сердце. Ça aussi, c'est le genre de questions que vous n'aurez pas besoin de vous poser. Ça va être automatique. Это также вопросы, вам также не придется себе задавать вопросы. Это будет просто как автомат. Alors, ce qui est important, c'est de donner selon ses moyens, То, что важно, это отдавать, исходя из своих возможностей, et de montrer à Dieu que vous tenez à lui и также показать Богу, что на самом деле вы цените им, et que vous tenez à votre église locale ici. и также вы дорожите своей поместной церкви. Nous allons maintenant prier pour les offrandes. Мы будем молиться за пожертвование, за финансы. Merci, Seigneur Christ, pour ton amour. Господь Иисус, спасибо за Твою любовь. Merci, Seigneur Christ, pour tout ce que tu nous donnes. Спасибо за все, что Ты нам даешь. Non seulement tu nous donnes le nécessaire, Ты нам даешь не только самое необходимое, mais tu nous donnes aussi des surplus. но Ты нам также даешь и избыток. Tu nous donnes absolument tout ce qu'on a besoin. Ты даешь нам все, в чем мы нуждаемся. Et encore plus. И еще больше. C'est le même principe avec la lumière. Это тот же самый принцип
со светом. Cette lumière que tu nous donnes, qu'on a besoin, Этот свет, который ты даешь нам, в который мы нуждаемся, tu nous donnes encore plus. ты даешь нам еще больше. Tellement que les lumières nous sortent par les oreilles. Настолько, что даже из наших ушей свет прет. Aide-nous, Seigneur Jésus-Christ, à passer du temps avec toi, Помоги нам, Господь Иисус, проводить время с Тобой. à passer du temps à témoigner de cette lumière. Проводить время свидетельствуя об этом свете. Merci, Seigneur Christ, encore une fois pour cette belle journée. Спасибо, Господь, еще раз за этот прекрасный день. Merci, Seigneur, pour cet enseignement. Спасибо за это слово, за это учение. Et merci surtout, Seigneur Christ, И особенно спасибо pour la présence que tu as dans ma vie, за Твое присутствие в моей жизни. pour la présence que tu as dans notre vie, За Твое присутствие в нашей жизни. pour ce trésor que tu places en nous. За это сокровище, которое внутри нас. Merci, Seigneur Christ, pour ton amour. Спасибо, Господь Иисус, за Твою любовь. Au nom et pour la gloire de Jésus-Christ. Во имя и во славу Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Мы можем жертвовать, пожалуйста. Ставлен, я знаю, кто я в тебе. Твоим другом был я назван. Я знаю, кто я в тебе. Богом избран, не оставлен. Я знаю, кто я в тебе. Твоим другом был я назван. Я знаю, кто я в тебе. Богом избран, не оставлен. Я знаю, кто я в тебе. Твоим другом был я назван. Я знаю, кто я в тебе. Да, я знаю, кто я в тебе. Дал свободу мне Иисус навек. Я тебя, царя, знаю я. В доме есть всегда место для меня. Я тебя, царя, знаю я. Да, Господь Иисус, мы благодарим Тебя. Мы знаем, кто мы во Христе Иисусе. Мы знаем свою ценность. И эта ценность не зависит от того-то, что вне нас. Эта ценность определяется тем, кто в нас живет. Иисусом Христом из Назарета. Я Божий Сын. Я Божий ребенок. Благодарим Тебя, Господь. Аллилуйя. Аминь. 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 Аллилуйя. Я знаю, кто я в Тебе. Аминь. Слава Богу, дорогие братья и сестры. Mon frère Мартин, наш брат Мартин, большое спасибо за это прекрасное слово. Знаете, когда вы дали название на финансы, я думаю, я ожидал финансы, о финансах. Но теперь я понял, что это намного лучше и больше, чем финансы. Quand vous avez parlé, Аминь. Это то, что в нас. Нету лучшего слова. il n'y a pas meilleure Нету, parole поймите, нету лучшего, Il y a pas чем meilleur. знать, que savoir что Иисус в тебе que живет. Jésus habite à l'intérieur de nous. Это самое лучшее. C'est le meilleur. И Et не закопай то, что ты имеешь в землю. n'enterre pas ce que tu as dans la terre, Пусти в деле. mets-le pour que ça fasse des intérêts. Потому что придет время, Parce qu'il va arriver un moment, когда хозяин придет. quand le maître il va retourner,
И он спросит, Il va demander, что ты сделал? qu'est-ce que tu as fait? Аминь. Amen. Итак, дорогие, я хочу объявить всем нам, Cher, je что voudrais мы с annoncer вами встретимся в следующее воскресенье qu'on va se voir le dimanche prochain в 11 часов. à 11h. И также хочу, чтобы вы заранее планировали. Et j'aimerais ça que vous planifiez Мы будем d'avance иметь наше рождественское собрание 26-го. que le dimanche 26 décembre, on va voir notre célébration de Noël. Аминь. Amen. 26-го у нас будет Рождество. Le 26, nous, on va voir Noël. Здесь, в этом ici, зале. dans cette salle. Поэтому добро пожаловать. Alors, soyez les bienvenus. Приглашайте людей. Invitez des gens, Свидетельствуйте. témoignez, Как сегодня учил наш брат Мартин. comme Martin nous enseigne. Инвестируйте. Investissez, Инвестируйте. investissez, Так оно и есть. parce que c'est de même. Так оно и есть. C'est de même. Аминь. Amen. Поэтому пусть Бог благословит каждого из нас. Que Dieu vous bénisse. Прославление. Большое спасибо за это служение. Merci pour la louange. И те, которые с нами онлайн, мы также благословляем вас. Et pour ceux qui sont là, on И vous те, bénit которые даже aussi. позже присоединятся, будут смотреть, или мы также вас благословляем заранее. Et pour ceux qui vont écouter ça après, aussi on vous bénit. Пусть благодать нашего Господа Иисуса Христа, Gloire à Dieu, à notre Dieu Jésus-Christ, общение pour la parole и любовь Отца будет с нами. et que l'amour de notre Père soit avec nous. Во имя Иисуса. Au nom de Jésus. Аминь. Amen. С миром Божьим. Avec paix.